Так, пришли разъемы. Т-плуг, по-моему, они называются. Заказывал на ZMR 250 на сайте GearBest. В комплекте... Ой, даже не считал их, если честно. Сколько их тут? 10 таких должно быть, 10 мам, 10 пап. Да, должно быть. Заказывал на сайте GearBest. Пришла посылка за 3 недели до Молдовы. Состояние нормальное, уже припаял парочку, попробовал. Хорошая штучка. Заказывайте на сайте GearBest.